советская музыка в 20-30-х годах. И люди культуры, писатели, музыканты, художники, естественно, почувствовали этот новый ритм времени. И э, так возникло направление в искусстве, которое называется Давайте посмотрим с вами. Вот первая картина. А, как, вы, как вам кажется, что здесь изображено? Так. Люди, есть люди слева да? и справа. Да? Так. геометризм линий, да? Все, это отличает конструктивизм. Дальше. Ну, тут, наверное, название вы сразу скажете. Трамвай. <талкивать> <traveling. талкивать> Забыли, как стали трамвай выглядели. Конечно. Причем я выбрала трамвай. Но вы, есть картины с изображением и кораблей, и автомобилей, и паровозов. В общем, идеал искусства того времени, как художники говорили, был гоночный автомобиль, который украшен огромными трубами дыханием. То есть сразу мы себе представили такую огромную машину и как она заводится да, и мчится. А, и, наверное, вот вам тоже здесь слышится вот этот звук трамвая. Нет? Вот эти стучат колеса, как он едет, как-то какие-то слуховые моменты. Все эти имена нам сейчас неизвестны, ни о чем не говорят. Но их картины явно выражают время. И самый яркий образец – это пьеса Александра Масолова, которая называется «Завод. Музыка машин». Можете записать. А. Александр А. Масолов. Завод. Музыка машин. Это фрагмент из его балета, тоже с интересным названием «Сталь». Но именно вот этот фрагмент очень известен. Кстати, именно эта музыка Союз и произвела на Западе детку а, Что вы ожидаете услышать от этого произведения? Мы сейчас его прослушали. Конечно, Можете? будет стоп. стоп какой-то, может быть. Да. будет исполнять оркестр. Вот, так, а вот а гул, так, дула. А, да. <клышко> да, инструмент. а какой, какая будет, будет мелодия вообще? И Не какая она будет? Так, мелодия, наверное, стучащая. А по звуку какой будет звук? Низкий, а по громкости? Эту, эту, пьесу и подумаем, оправдается ли наши ожидания или нет. И второй момент. Обратите, пожалуйста, внимание на оркестровый звук, на оркестровые краски. Зловещие. Эпичное, показывает размах. А, а, общем, а а это размах это этих да? да. Вот видимо, огромный. Что он видит? Да. очень чисто для да. восприятия, потому что долго сидеть слушать, такой очень Но это небольшой фрагмент, да? Так, хорошо. Ну, а вот а, оправдались наши ожидания? Даже, наверное, через чересчур. Да, <сёк> да? Хорошо. А вот по, по поводу оркестрового краса, удалось ли вам обратить внимание на это? То я смотрю, что вы слушали. Да, вот что элемент в первой части необычный появился. Необычный? Необычный. Он духовой. Но он такой захватывающий. Свистов. Так свистывал постоянно, флиппи пиково, наверное, были. Так, ну хорошо, что уловил действительно такой свистящий звук, самые-самые да, высокие звук. звуки просто на этом инструменте. Кажется, что, э, кажется, что необычно звучит. А вот, э, Каждый инструмент как механизм. Какая-то машина. Да. Какая-то машина, да, согласованная работа механизмов. И герой этой пьесы совсем не человек, да, а вот ясно понятно, что машина. Зато мы с вами немножко забыли о главном вопросе. С первых же лет после революции стал вопрос о том, какая должна быть новая советская музыка, какой должен быть ее путь. Понятно, что она не может быть такой, как была раньше. Это был неправильный путь ее развития, по мнению новых, новых и людей, новых граждан этой страны. На чем должна основываться эта новая советская музыка? Какой жанр должен стать главным ее выражением? Я предлагаю вам сейчас немножко подумать над этим вопросом. Думаю, что мы разделимся с вами на две группы. Они будут, правда, не разные. Я думаю, что мы не будем перемешиваться. Как вы согласны? Так же, как же вы сидите? Да. да. Хорошо. Значит, я вам дам небольшие модули, по которым вы можете составить вот, свой ответ. Значит, вот. итоги. Кто помнит, о чем мы сегодня с вами говорили? Да, да, да хорошо, да, какие детали? Да, да. По, по давайте, чтобы каждый не кричал. Так, новое направление искусств, архитектуры, музыки. Да, как она называется? Хорошо. Так, да, еще о чем говорили? Что мы слушали? Какой инструмент у нас тут звучал? Термин бокс. Да, так, да. термин бокс и много изобретались разных инструментов. Так, еще о чем говорили? О а, а музыке. А вашей а, а... музыке того времени. Каким ну, жанром ну, она была представлена в 30-х годах? А, песни, массовые а, песни. А, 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 песни. А, а, а. Давайте сделаем некоторые ограничения развлече... и этим подведем итог нашему уроку. Как вы видите, 20-е и 30-е сильно различались. 20-е годы – это вообще взрыв идей, это множество разных направлений, разных музыканты наша с вами дальнейшая задача задача следующих уроков узнать как э, развивалась советская музыка э, как, как вообще как она жила шла ли она параллельно со своими слушателями со своими э, творцами э, долго ли она прошла вот эта советская музыка под диктатурой власти и э, посмотрим мы все эти моменты через судьбу отдельных композиторов. Сейчас же запишите домашнее задание.